Мир Божий. Мир Божий. Мир Божий вам, дорогие братья и сестры. Мир Божий вам, дорогая Церковь Божия. Я сегодня, когда я смотрю в этот зал, я понимаю, что это, безусловно, особым образом благословенное утро. И я сегодня вот в это благословенное субботнее утро хочу от всей души приветствовать каждого из вас святым и чистым именем Господа нашего Иисуса Христа. Мы с вами так устроены Богом, что в нашей жизни самое главное, самое важное, самое значимое мы всегда чувствуем сердце. Любовь мы чувствуем сердце. Разлуку мы тоже чувствуем сердце. Радость мы чувствуем сердце. Печаль мы тоже чувствуем сердце. Вот именно по этой причине в самые важные, в самые значимые моменты в нашей жизни Бог хочет говорить к нам. В эти моменты Бог хочет говорить не просто к нам, а Бог хочет говорить к нашему сердцу. Вот почему Господь, обращаясь к нам в притчах, 23 глава, 26 стих, говорит: «Сын мой, отдай сердце свое мне». Вы задумывались когда-нибудь, почему на самом деле для Бога так важно, чтобы каждый из нас, каждый, кто чувствует себя, осознает себя как дитё Божие, был способен отдать Богу сердце? Почему это для Бога так важно? И ответ на это Господь дает в Слове Своем чуть дальше. В книге пророка Иезекииль, 36 глава, 26 стих, в первой его части. Господь говорит: «И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам». Оказывается, вот почему для Бога так важно, чтобы мы оказались способными отдать Богу свое сердце. Не важно, какое оно на сегодня у нас. Может быть, там уже слишком много горя. Может быть, там слишком много боли. Может быть, там живет занозой предательства. Может быть, там давно уже не было свежего воздуха. Может быть, оно уже огрубело и отказывается что-либо чувствовать. Господь говорит: это совершенно не имеет никакого смысла и значения. Просто сегодня возьми и отдай его мне. Знаете почему? Да потому что когда мы готовы слышать, когда мы готовы знать, когда мы готовы
чувствовать Бога не только разумом, но еще и сердцем, то тогда для нас, и тогда в нас, я хочу, чтобы вы услышали, не только для нас, а и в нас Господь способен творить чудеса. Господь способен обновлять меня, обновлять мое сердце, обновлять мою жизнь, независимо от того, каким я и какой была моя жизнь до этого. Господь способен творить это чудо сегодня для каждого из вас, сидящих в этом зале. И знаете, каким образом? В этом же 26 стихе, во второй части, Господь отвечает. Каким образом? «И возьму из плоти вашей сердце каменное, и дам вам сердце плотяное». Сегодня мы с вами совершаем самое важное, самое значимое служение в жизни христианина. Сегодня мы совершаем служение, которое сам Бог называет как вечеря. Вечеря Господня. И поэтому именно сегодня к нам звучит вот это божественное обращение, которое Господь оставил для народа своего последнего времени в книге Откровения, 3 глава, 20 стих. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, и он со мной». Знаете, Господь просто стоит и говорит: что бы в вашем сердце не происходило до этого, это уже совершенно не важно, это совсем не важно. Это не важно, потому что сегодня Господь стоит у вашего сердца, каким бы оно ни было, с каким бы вы сердцем сегодня не пришли в Дом Божий. Господь стоит возле него и стучит. Сейчас стучит. Быть может, ваше уже очень истерзанное сердце стучит в надежде на то, что вы его окажетесь способными открыть. И не только открыть, но и впустить туда Бога. Потому что именно сегодня вот тот самый главный и тот самый значимый день, и именно сегодня вот то самое главное и самое значимое богослужение, когда Господь хочет говорить, но говорить к вашему сердцу. Знаете, вот именно по этой причине я сегодня дальше не буду проповедовать. Потому что я хочу использовать это время для того, чтобы позволить Богу самому говорить к вам, к вашему сердцу. Дальше я просто открою Слово Божие и буду читать записанное в книге пророка Исаии. А вы просто постарайтесь закрыть глаза. Закрыть глаза для того, чтобы абстрагироваться
оставить за пределами вас этот шум и суету повседневной жизни. Закрыть глаза, чтобы остались только вы и только Бог. Закрыть глаза для того, чтобы остаться с Богом наедине. Оставшись наедине с Богом, постарайтесь услышать то, что Бог будет говорить сегодня вам. Нет, не все. Не мне, Даша и Сережа, лично вам, к вашему сердцу. Позвольте Богу сегодня для вас и в вашем сердце устроить пир. Устроить пир от благословений Божьих. Позвольте Богу для вас и в вашем сердце устроить вечерю. Вечерю Господню. Именно поэтому, прежде чем открыть Слово Божие, я хочу вместе с вами помолиться. Не надо вставать. Сидите. Просто закройте глаза. И, может быть, просто преклоните сердце свое к Богу. А я помолюсь. Господи, в этот особый, Тобой освященный день, тогда, когда Ты очень хочешь говорить к нашему сердцу, помоги мне, помоги каждому сидящему здесь, в этом зале, услышать Тебя. Книга пророка Исаии. Жаждущие, идите все к водам. Даже и вы, у которых нет серебра, идите, покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое, за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша да насладится туго. Преклоните ухо ваше, придите ко мне послушать. И жива будет душа ваша, и дам вам завет вечный, неизменной милости, обещанной Давиду. Ищите Господа, когда можно найти Его. Призывайте Его, когда Он близко, да оставит нечестивый путь свой и беззаконит помыслы свои, и да обратится к Господу, и Он помилует его, и к Богу нашему, ибо Он милостив. Когда дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напаяет землю и делает ее способную рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетно. Он исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал
Так говорит Господь: сохраняйте суд и делайте правду, ибо близко спасение мое и откровение правды моей. Блажен муж, который делает это, и Сын человеческий, который крепко держится этого, который хранит субботу от осквернения и оберегает руку свою, чтобы не сделать никакого зла. Я видел пути его и исцелю его, и буду водить его и утешать его, и сетующих его, и исполню слово мир. Мир дальнему и ближнему, говорит Господь, и исцелю его. Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не оттяжелело для того, чтобы слышать. Но беззаконие ваше произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лице его от вас, чтобы не слышать. Горы сдвинутся, и холмы поколеблются, а милость моя не отступит от тебя, и завет мира моего не поколеблется, говорит милующий тебя Господь. Восстань, светись, ибо пришел свет твой, и слава Господня взошла над тобою. Ибо вот тьма покроет землю и мрак народы, а над тобою воссияет Господь, и слава Его явится над тобою. Аминь.